Утро в корпорации Hartwell Industries началось, как и всегда. Сотрудники спешили к своим рабочим местам, держа в руках стаканы с кофе, телефоны звонили, офис наполнялся ровным гулом разговоров. В центре этого организованного хаоса, в стеклянном углу здания, сидел Виктор Хартвелл, генеральный директор, просматривая квартальные отчеты с хищной точностью. Виктор был не просто боссом, он был перфекционистом. Известный своей безжалостной эффективностью, он управлял компанией, как дирижер военного парада. Его девиз был прост: «Если ты не уважаешь время, тебе здесь не место». Сотрудники шепотом передавали истории о том, как он однажды уволил целую команду за опоздание всего на несколько минут. Для Виктора пунктуальность была не просто правилом, это была религия. Ровно в 900 Виктор начал еженедельное совещание в конференц-зале. Старшие менеджеры и руководители отделов уже заняли свои места, готовые отчитываться. Он посмотрел на часы и удовлетворенно кивнул. Все пришли вовремя. Или почти все. Только совещание началось, как дверь медленно приоткрылась. В комнате повисла тишина. Вошла Эмма Рид, младший специалист отдела маркетинга. Лицо раскраснелось, волосы прилипли к вискам. Она насквозь промокла под проливным дождем. Зажав сумку в руках, Эмма старалась не встречаться с ледяным взглядом Виктора. Его голос прорезал комнату, как нож. «Мисс Рид, может, объясните, почему вы опоздали?» Эмма застыла. Все взгляды на нее. «Я очень извиняюсь, мистер Хартвелл», — начала она, запинаясь. Метро задержалось и пробки из-за шторма. Виктор поднял руку. «Довольно. Одни отговорки. Думаете, метро — уважительная причина, чтобы тратить мое время и время всей компании?» Щеки Эммы вспыхнули от стыда. Она хотела объяснить, рассказать, где была всю ночь, как сидела в больнице у койки человека, боровшегося за жизнь. Человека, который имел прямое отношение к Виктору, хоть тот об этом пока не знал. Но она знала, он не послушает, ему все равно. «Разберемся позже», — отрезал Виктор. «Садитесь и не мешайте». Совещание продолжилось. Но Эмма уже не могла сосредоточиться. Сердце билось в груди, как барабан. Она знала, это так не закончится. И она оказалась права. Когда собрание подошло к концу, Виктор не покинул зал сразу. Он повернулся к ней, его голос был тверд и холоден. «Мисс Рид, в мой кабинет. Сейчас». Никаких вопросов, никаких сомнений. Эмма подчунилась. Ладони вспотели, дыхание сбилось. Они шли по коридору. Кабинет Хартвелла был просторным, с панорамным видом на город. Но сейчас он казался ледяным. И уборка квартир — все, лишь бы сводить концы с концами. Каждый день для нее превращался в битву. Утром она вставала с тяжестью в груди, вечером возвращалась измотанная до предела. Все, что она когда-то строила, рухнуло за считанные минуты после одного холодного приговора из уст Виктора Хартвелла. Офис с панорамными окнами, где сбывались или разбивались судьбы, теперь казался ей чем-то из другого мира, миром, в который она больше не принадлежала. Ее мать слабела с каждым днем. Болезнь прогрессировала, счета на лечение приходили пачками, а денег почти не оставалось. Иногда Эмма стояла перед зеркалом и не узнавала себя, потухшие глаза, тени под ними, усталое лицо, но сдаваться она не собиралась. Однажды вечером, возвращаясь с очередной временной подработки, Эмма обнаружила в почтовом ящике конверт. Без марки, без имени, внутри был всего один лист бумаги с аккуратным, печатным текстом. «И заслуживаешь большего. Приходи завтра в 1800. Здание на пересечении 7-й и Грейвью. Офис 12. Только одна возможность». Сердце забилось чаще. Кто это? Почему ей? Страх боролся с надеждой, но любопытство победило. На следующий день, ровно в 1800, она вошла в старое кирпичное здание. По коридору разносился запах пыли и времени. В комнате 12 за столом сидел мужчина в строгом костюме. Он посмотрел на нее и едва заметно улыбнулся. «Эмма Рид», — сказал он, — «меня зовут Лоран. Я представляю человека, который следил за вашей карьерой. Он считает, что вам не дали шанса проявить себя». «Кто он?» — спросила Эмма настороженно. Лоран протянул папку. Внутри трудовой контракт,
с зарплатой в 2 раза выше прежней, медицинской страховкой, квартирой и гарантией помощи для ее матери. Он предпочел остаться в тени. Но вы его знаете. Голос Лорана стал мягче. Он ошибся и хочет все исправить. На последней странице был инициал VH. Эмма замерла. «Виктор». «Это он?» – прошептала она. Лоран кивнул. «Решать вам. Но будьте уверены, это не милость. Это второй шанс. Потому что вы доказали, что стоите большего». Внутри бушевали эмоции, боль, гнев, недоверие. Но рядом с ними зажглась искра. Та самая, что толкала ее вперед в самые темные дни. Она взяла ручку и поставила подпись. Даже развоз продуктов – все, чтобы хоть как-то выжить. Вечером, сидя в своей крошечной квартире, Тема пролистывала вакансии на телефоне, когда в дверь постучали. Она вздрогнула. На пороге стояла ее пожилая соседка, миссис Томпсон. «Эмма, извини, что беспокою», — сказала она обеспокоенно. «У моей внучки Люси снова температура, а мне срочно нужно отлучиться. Не могла бы ты присмотреть за ней пару часов?» «Конечно, миссис Томпсон», — с облегчением ответила Эмма. Ей были нужны любые деньги. Люси, веселая 8-летняя девочка, сразу подружилась с Эммой. Они играли, смеялись, и впервые за долгое время Эмма почувствовала легкость. Ненадолго. А в это же время, совсем в другом мире, мире роскоши и власти, Виктор Хартвелл, человек, чья репутация держалась на холодной жесткости и безжалостных решениях, был уверен, его день не может стать хуже. Но судьба, как это часто бывает, приготовила ему удар, к которому он не был готов, и этот удар перевернет его жизнь. Он ворвался в особняк, сжимая в руке портфель. День висел на плечах каменной глыбой, и все, чего он хотел, немного тишины. Но, переступив порог гостиной, он застыл, будто в землю врос. На диване сидела его дочь Лили. Ее рука была перевязана, а на лбу темнел свежий синяк. «Лили!» Голос Виктора сорвался на хрип. Он подбежал к ней. «Что случилось? Ты в порядке?» Лили подняла взгляд. В ее глазах смешались усталость и облегчение. Я попала в аварию по дороге домой», — прошептала она. У Виктора перехватило дыхание. «Авария? Почему ты не позвонила мне?» «Я звонила, папа. Несколько раз. Но ты не ответил. Я подумала, ты, как всегда, слишком занят». Виктор почувствовал, как в груди что-то сжалось. Он вспомнил в тот самый момент, когда Эмма стояла перед ним, отчаянно прося о пощаде, его телефон вибрировал. Он даже не посмотрел на экран. Он сел рядом с Лили, дрожащей рукой взял ее ладонь. «Расскажи мне все. Ты не сильно пострадала?» «Нет», — едва улыбнулась она. «Просто ушибы. Машину занесло, и мы врезались. Несколько секунд я думала, что это конец. А потом она замолчала, голос дрогнул. А потом девушка вытащила меня из машины. Она не раздумывала, даже когда запахло бензином. Она довезла меня до больницы, была со мной, пока не убедилась, что все в порядке». У Виктора перехватило горло. «Знаешь, кто она? Имя? Я должен поблагодарить ее». Лили нахмурилась, вспоминая. Я не спросила ее имя, но у нее был бейджик. Там было написано «Эмма Рид». Мир Виктора рухнул в один миг. Его дыхание сбилось. Эмма Рид. Та самая женщина, которую он выгнал утром. Унижал, не дал сказать ни слова. Он видел перед собой лишь проблему, опоздание, отговорки. А за этой проблемой скрывалась героиня. Та, кто спас его дочь. Та, кто вместо обиды выбрала жизнь другого человека. Его мысли метались. Он чувствовал, как внутри разливается чувство, которого он давно не знал. Стыд. Глубокий, пронзающий. Не за решение, за себя. За то, что стал тем, кто даже не способен распознать доброту, кто ослеп от собственной власти. Он закрыл глаза. И впервые за много лет сердце Виктора Хартвелла сжалось не от злости, от боли. Но теперь он должен был все исправить. Он должен был найти Эмму. Он начал поиски в ту же ночь, едва вернувшись в особняк. Его мысли метались в хаотичном потоке, где она могла быть. Он знал, у нее почти не было родных в городе, и представить себе, что она просто исчезла, растворившись в толпе, он не мог.
У Эммы было слишком много гордости для этого. Сначала он позвонил в больницу, но там не смогли ему помочь. Затем связался с отделом кадров. Безрезультатно. Эмма официально ушла. Он даже обратился к старым коллегам, хоть кто-нибудь, кто мог бы ее помнить. Но все, что они могли сказать, это обрывки воспоминаний, бессильные перед его отчаянием. Ночь тянулась бесконечно. Каждое новое действие было как шаг в лабиринте без выхода. Звонки заканчивались тишиной, письма оставались без ответа. Казалось, он гонится за призраком, но сердце подсказывало, Эмма где-то рядом. В последней попытке изменить ситуацию Виктор решил действовать сам. Он выехал в город. Его машина резала фарами дождливую темноту. Капли барабанили по лобовому стеклу, будто насмешка над его поздним раскаянием. Он проезжал мимо мест, где, как она когда-то упоминала, подрабатывала маленькие кофейни, книжные лавки, старые дома. Но все безрезультатно. Время уходило. Он знал, еще немного, и будет поздно. Он уже почти развернулся, готовый сдаться. Как вдруг сердце его замерло. Впереди, у небольшого здания на окраине города, он заметил знакомую фигуру. Эмма стояла под дождем перед скромным многоквартирным домом. Одна. Голова опущена, будто она хотела исчезнуть. Виктор резко затормозил, выскочил из машины и побежал к ней. Его шаги глухо отдавались в пустой улице, словно напоминая, как далеко он зашел прежде, чем понял свои ошибки. Эмма не заметила его, пока он не оказался рядом. «Эмма», — произнес он тихо, голос дрожал от вины. Она подняла взгляд. В ее глазах была осторожность, но что-то в них пронзило Виктора до самой души. Их взгляды встретились, и воздух словно стал гуще. Она застыла, будто борясь с желанием просто уйти. Но потом, глубоко вдохнув, сделала шаг навстречу. «Мистер Хартвелл», — произнесла она слабо. В голосе усталость, накопленная за месяцы. «Что вы здесь делаете?» Он подошел ближе, поднял руки в примирительном жесте. Голос его был полон искренности. «Я искал тебя, Эмма. Мне нужно извиниться за все. За то, как я с тобой поступил. Я был не просто груб. Я был несправедлив. И с тех пор не могу найти себе места». Ее взгляд стал острее. На мгновение Виктор испугался, что она уйдет. Но Эмма отвернулась, будто пряча эмоции. «Я не уверена, что ваше «извините» уже что-то меняет, Виктор», — сказала она. Голос дрогнул. «Это не только про слова. Это про то, как вы вели себя. Со мной, с другими, с теми, кто не в вашем мире». Виктор сглотнул, пытаясь сдержать ком в горле. Ее слова пронзали его точнее любого упрека. Он чувствовал их тяжесть, но он не мог позволить ей снова исчезнуть. «Пожалуйста, Эмма», — сказал он, в голосе звучала искренняя мольба. «Я не смогу изменить прошлое, но я хочу сделать правильное сейчас. Дай мне шанс, просто шанс все исправить». Эмма опустила взгляд. Молчание повисло между ними, длинное, как вечность. А потом она снова-то смотрела на него. Ее лицо было непроницаемо, но в глазах мелькнул огонек. «Хорошо», — тихо произнесла она. «Я тебя выслушаю. Но только это». Сердце Виктора сжалось от облегчения. Он нашел ее. И теперь, чего бы это ни стоило, он не позволит себе потерять ее снова. После долгих раздумий Эмма все же решила дать Виктору шанс. Она почувствовала, его раскаяние настоящее. Он действительно хотел все исправить. Но, пожалуй, важнее всего для нее была надежда. Надежда на новое начало. И ее мать была причиной, которую Эмма не могла игнорировать. Несколько дней спустя Эмма вновь переступила порог Hartwell Industries, того самого офиса, что некогда казался ей символом унижения и осуждения. Но теперь все ощущалось по-другому. Прохладная стерильная атмосфера словно потеплела. Было ощущение, как будто ее здесь ждали. Ей дали второй шанс, и она была полна решимости использовать его на полную. Виктор находился у себя в кабинете, когда она пришла. Увидев ее, он тут же поднялся. В его взгляде смешались облегчение и вина. «Эмма», — сказал он спокойно, но с искренностью в голосе. «Добро пожаловать обратно. Спасибо, что позволила мне все исправить».
Ты заслужила свое место здесь». Эмма кивнула, стараясь удержать в себе эмоции. «Спасибо, мистер Хартвелл. Я постараюсь доказать, что вы приняли верное решение». Виктор слабо улыбнулся. «Не нужно ничего доказывать. Ты уже показала, кто ты на самом деле, и это главное». Он указал на стол рядом, где лежал конверт с ее именем. «Это для тебя». Эмма с любопытством взяла конверт и открыла его. Внутри было официальное письмо о повышении до старшей должности в маркетинговом отделе. Рядом новая зарплата, о которой она даже не мечтала. А внизу короткая, но значимая надпись, выведенная аккуратным почерком Виктора: «Ты заслужила это». Ее сердце наполнилось гордостью и легким недоверием. Она получила не просто второй шанс в карьере, это был новый шанс в жизни. «Я даже не знаю, что сказать», — прошептала она, потрясенная. Виктор посмотрел на нее с настоящим восхищением. «Ничего не говори, просто знай это. Новое начало. Прости меня за все, что было. Надеюсь, это хоть немного сгладит прошлое». Эмма впервые за долгое время позволила себе улыбнуться. «Да, это помогает. Спасибо, мистер Хартвелл». Позже, тем же днем, Виктор пригласил Эмму к себе домой, чтобы она могла познакомиться с его дочерью, Лили. Особняк, когда-то олицетворение его власти и достижений, теперь стал местом, где рождалось исцеление. Они прошли внутрь. В гостиной Лили сидела на диване и рисовала. «Уилли», — мягко произнес Виктор, — «это Эмма. Та самая женщина, которая спасла тебе жизнь». Лили подняла глаза. Большие карие глаза блестели от света и благодарности. Она встала и протянула рисунок, над которым трудилась. «Спасибо, Эмма», — сказала она тихо, но твердо. «Я никогда не забуду, что ты сделала». Эмма растерялась от искренности ребенка. «Спасибо тебе, Лили. Главное, что ты в порядке». Виктор наблюдал за ними с легкой улыбкой. Он видел, как между ними зарождается связь. Эмма — женщина, спасшая его дочь. Лили — девочка, которая помогла Виктору снова увидеть смысл. «Эмма», — сказал он почти шепотом, — «есть еще кое-что, что я должен сделать. Я нашел дом. Для тебя и твоей мамы. Он ваш, если вы захотите». Эмма уставилась на него, потрясенная. «Дом? Но я не могу принять такое». Виктор покачал головой. «Ты сделала для меня и моей семьи больше, чем я мог бы когда-либо попросить. Прими это. Это минимум из того, что я должен тебе». На глазах Эммы выступили слезы. Она едва могла выговорить слова. «Спасибо. Вы даже не представляете, что это для нас значит». Вечером они провели время вместе, Виктор, Лили и Эмма. Она чувствовала тепло, не просто физическое, а человеческое. Что-то настоящее. Что-то, чего давно не было в ее жизни. Эмма впервые за долгое время почувствовала, что все начинает становиться на свои места. Новое начало, новая жизнь, шанс построить будущее, которым можно будет гордиться. А Виктор, он извлек урок, который не забудет никогда. Настоящий успех измеряется не пунктуальностью или перфекционизмом, а добротой, скромностью и тем, как мы обращаемся с другими.